один из самых красивых каминов. Большой, тяжелый, качественный. Мне он практически по грудь. Столешница в мелких, еле заметных царапинах. Состояние отличное. С позолотой, такой резной. Очаг Димплекс. Дрова очень натуральные. Управление находится здесь. Получается 2 режима обогрева, термостат еще и декоративный режим горения пламени. Камин такой глубокий. Столешница широкая. Сам камин высокий, очень массивный, очень тяжелый.